Всем привет! Хочу представить вам обзор нового смартфона от компании ZTE. Это моделька Nubia Z5S Mini. Вот в такой коробочке поставляется аппарат. На обратной стороне можно увидеть модель, что действительно Z5S Mini. Его кратенькие характеристики. Давайте приступим к распаковке. Здесь, как мы видим, очень плотно аппарат сидит в коробке, он не выпадает отсюда. Здесь коробка таким образом сделана, есть специальный язычок, чтобы извлечь аппарат. Давайте быстренько комплектацию посмотрим. Здесь на документы, макулатура. Ну, как мы видим, комплектация довольно скудная, зарядное устройство, кабель для зарядки синхронизации. Ну, вот и все. Давайте коробочку отложим и перейдем непосредственно к обзору самого смартфона. В принципе, можете оценить внешний вид аппарата. Аппарат очень тонкий, легкий, очень удобно лежит в руке. Толщина здесь составляет всего лишь 7,6 мм. Экран 4,7 дюйма. в принципе, такой аппарат. Так, давайте включим аппарат. Пока телефон загружается, расскажу немножко о технических характеристиках. Аппарат построен на платформе Qualcomm Snapdragon 600. Работает на частоте максимальной 1,7 ГГц. Также есть видеоускоритель Adreno 320, 2 ГБ оперативной памяти, 16 ГБ встроенной. То есть, как вы видите, железо довольно топовое. Также хотелось бы сказать, что здесь присутствует GPS с поддержкой ГЛОНАСС, а также Wi-Fi двухдиапазонный, то есть поддерживаются сети как 2.4, так и 5 ГГц. Аппарат на одну сим-карту, а также есть слот для microSD. Ну, все под задней крышкой, думаю, снимать ее смысла нету. Аккумулятор несъемный, 2000 мАч ну как казалось бы довольно мощное железо и такой довольно малой емкости аккумулятор по сегодняшним меркам тем не менее я хочу сказать что данная, данный процессор данная платформа обладает очень хорошей энергоэффективностью в режиме ожидания а также при, ну, когда телефон не слишком нагружается то есть это позволяет без проблем аппарату жить от одного заряда аккумулятора 2-3 дня, даже при таком довольно интенсивном использовании. Ну, как вы видите, прошивка здесь в MIUI. Давайте подробнее посмотрим. Здесь, как вы видите, версия Android 4.2.2. Пробуем сфокусироваться поближе. Здесь есть фокус. 4 ядра, 1,7 Гц, 2 ГБ оперативной, 16 ROM. В принципе, все видно. Так, прошивка у нас полностью русифицированная. Как вы можете видеть, присутствует помимо русского также украинский язык интерфейса. Никаких проблем с русификацией данного аппарата возникнуть не может. Итак, что хотелось бы еще сказать? Экран у нас здесь 4,7 дюйма. Это IPS-матрица от Sharp, очень качественная, очень яркая, то есть ни под какими углами, там под диагональными. Ну, единственное, что под сильным боковым углом видно, что немножко яркость снижается, а цвета остаются в принципе читаемыми и не инвертируются, то есть никаких таких проблем нету. Экран очень качественный, яркости хватает с запасом, максимальная яркость, в принципе, даже на солнце то есть прекрасно аппарат справляется, то есть да, он немножко выцветает, но все остается читаемым и без проблем можно пользоваться. Ну, давайте пройдемся по элементам управления. Сверху у нас кнопочка включения разблокировки, гнездо для наушников, гарнитуры. На левом торце кнопка регулировки. Громкости. Все кнопки они выполнены скорее всего из алюминия, ну по крайней мере, тактильно так ощущаются по цвету. Они тактильно очень, ну, имеют разную текстуру. То есть пластик у нас тут, здесь такой глянцевый, а кнопки такие ну, матовые обработки. Вот, они очень выделяются тактильно, поэтому никаких проблем с них использованием не возникает. Ход очень такой приятный, ощутимый, тем не менее никаких лишних усилий прикладывать не надо. То есть, я бы сказал, что кнопки здесь работают идеально и э, они не теряются на фоне боковых граней, поэтому никаких проблем с их использованием быть не должно. Э, справа у нас ничего нету, снизу разъем для микро, микро USB разъем для зарядки синхронизации. Также видите отверстие для разговорного микрофона. Здесь у нас также микрофон шумоподавления присутствует. Камера на 13 мегапикселей, естественно, с автофокусом, светодиодная вспышка. Фронтальная камера у нас 5 мегапикселей. Ну, сверху также разговорный динамик расположен. И под экраном кнопки управление Android меню домой назад выполнены очень интересно то есть кнопочка домой это у нас своеобразный индикатор событий индикатор зарядки она вот видите когда после нажатия так плавненько гаснет и загораются в виде точек кнопочки меню и назад использоваться ними очень удобно их подсветка абсолютно не напрягает даже при пользовании в темноте работают они прекрасно никаких там случайных срабатываний или не срабатываний не происходит То есть, здесь никаких претензий все очень стильно красиво и удобно по программной части что хотелось бы сказать здесь у нас прошел как я уже говорил миуи ну, честно скажу, я вот до этого аппарата с такой прошивкой не сталкивался. Тем не менее, ну, немножко, конечно, надо привыкнуть. Здесь нет привычного меню приложений. То есть все приложения как бы устанавливаются же сразу на рабочий стол. Также отсюда их можно удалять, загруппировать по папкам, перемещать как угодно, то есть это поддерживается. Но тем не менее, хочу сказать, что очень быстро привыкаешь и никаких проблем с пользованием не возникает. Все-таки это Android, привычный Android, вы можете свой ланчер установить сюда. Да, интерфейс такой ну, переделанный, скажем так, немножко не похож на типичный интерфейс Android смартфонов, тех же Nexus'ов. Вот. но тем не менее пользоваться удобно все стильно красиво то есть, ну, никаких скажем так после там, не знаю пары часов привыкания я думаю что никто никаких неудобств в использовании этой прошивки не найдет одни плюсы. то есть есть такие там фирменные фишки. например, на экране блокировки если подержать клавишу домой включается фонарик. Есть, как вы видите фонарик включился. Ну, есть еще несколько интересных фич прошивки MiUI, но я думаю, вы при желании без проблем найдете более подробный обзор функциональности данных прошивок. То есть, ну, как я уже сказал, все-таки это Android. Здесь присутствует помимо Mi Market Play Market. То есть все программы работают, все отлично то есть здесь никаких проблем с совместимостью быть не может. Железо очень мощное. Давайте посмотрим результаты бенчмарка Antutu. Как вы видите, аппарат у меня в тесте набрал 24 595 баллов. Давайте подробнее попробую показать. Сейчас у меня камера сфокусируется. Это мое видно. Ну, как вы видите, процессор, видеоускоритель Adreno 320, экран, камера. Кому интересно, поставить на паузу и подробнее все сможете рассмотреть все характеристики. Android 422. Датчики присутствуют Здесь практически все, там кроме наружной температуры, давления. То есть он тут их определяет. Yeah. Ну, здесь все стандартно. Под датчиком есть компас, датчик освещения, э, то есть гироскопы, датчики поворотов. То есть стандартный набор датчиков, характерный для любого топового смартфона я не оговорился, то здесь довольно мощное железо. Это, и как я считаю, один из топовых смартфонов на сегодняшний день. Пусть это и мини-версия, тем не менее, железо мощное, и я думаю, никто не станет это отрицать. Ну, как вы видите, также FM-радио здесь присутствует. Ну давайте немножко оценим производительность данного смартфона, что хотелось бы показать. Давайте запустим игру. Смартфон, вы можете быть уверены, без проблем потянет самые современные игры. То есть как видите, все загружается очень быстро. Слетает GP2. Как вы видите, никаких тормозов. Да, я согласен, это не слишком требовательная к ресурсам игра, но тем не менее, я думаю, что с таким железом, с такими результатами тут никто со мной не поспорит, что на этом аппарате любая игра, самая современная, самая мощная, самая навороченная, будет работать без никаких проблем. Естественно, с воспроизведением видео также все прекрасно вот ролик посмотрим можете также оценить качество динамика вызывного максимальная громко ну как вы видите никаких тормозов вообще в принципе нету Думаю, достаточно. Что по звуку хотелось бы сказать? Очень качественный звук, громкий, качественный вызовной динамик, а также разговорный динамик вообще никаких нареканий не вызывает, хороший запас громкости, качество, То есть, ну, характерно, все характерные, характерные, скажем так, свойства для топовых смартфонов именитых брендов. Ну, Все-таки ZTE это качество, это хорошо себя бренд зарекомендовал, серьезный э, завод, серьезный производитель, это не какая-то там мелкая фабрика китайская, это серьезный мировой уровень. Вот, в принципе, все об этом говорит. Как я уже говорил, э, все функции, все фишки данного аппарата работают просто на высочайшем уровне. И камера здесь не исключение. То есть, ну, интерфейс камеры в принципе можно назвать стандартным. Есть, как вы видите, довольно быстро происходит фокусировка.